ехал на такси, водитель узнал, что мы занимаемся автозапчастями, и я ему предложил, соответственно, заменить щетки стеклоочистителя. Подъехали к магазину, автоэлектроника 05, с утра, машаллах, открываем и предлагаем нашему водителю самые лучшие щетки на приору, которые подходят, конечно же, бренд Bosch. Они идеально сидят, без разводов, без шумов. Гибридные или какие-то я не советую, потому что округлое стекло, оно не работает так, как надо. Смотрите на его старые щеточки, они уже отработали свое, возможно, когда-то они работали. Вот результат, заменил бесплатно, без шумов, без разводов, работает идеально. Несмотря на погодные условия, мы рады помочь всем клиентам. Обращайтесь, автоэлектроника 0.